Доброе утро, в эфире Толковый печник. Ну вот, на этом объекте это будет камин открытого типа с большим порталом метровой ширины. Я впервые делаю подвод внешнего воздуха в топку камина. Для чего это делается? Потому что помещение будет окна герметичные, и чтобы обеспечить достаточный приток воздуха для нормального грения камина. Потому что будет недостаток воздуха, может быть поддымление. Вот я делаю вот отсюда с улицы беру воздух, прогоняю здесь трубу, в данном случае 120-я. Вот. Утепляю, естественно. Вот. И тут я сделал просто. Выдолбил отверстие. Вот. Там толщина стенки 2 кирпича, но поскольку пол кирпича это вот здесь стенка, а дальше все это газосиликат. Вот, газосиликатные блоки. То есть я выдолбил все это. Здесь всунул трубу пластиковую, утеплил ее утеплителем. Утеплил, запенил. Вот. Ну, тут я дальше оштукатурил, чтобы, во-первых, не было, здесь же пена была, вот, чтобы пена будет на солнце крошиться. И, к тому же я не очень аккуратно здесь стал сверлить. Вот, у меня не было прибора хорошего. Потом я купил его, вот, и все это я еще замаскировал вот этой штукатуркой, кроме того, что монтажной пены и недостатки сверления. Вот так вот. Потом дальше расскажу, что там дальше в помещении. До новых встреч в эфире.